Друзья, спасибо, спасибо всем. На самом деле мы уже успели поздравить Черепанова с прошедшим, в принципе, днем рождения. Я надеюсь, здесь никто не пьет чай, да? Здесь все бухают. Кто не бухает, тот не загорает, да? Группа Alt-End сегодня на кураже. То есть мы веселые. И мы постараемся передать настроение это вам. Но для этого нужно как-то двигаться, а то мы как-то чувствуем себя неловко. Я сейчас достану свой гламурный список, да? Но, как бы я знаю, в принципе, на память, что следующая песня называется True Story. Такую песню мы выпустили недавно в Скорсельке. Честно говоря, вы мало бухнули, да? Вы пришли сюда оторваться, согреться, черт побери. Завтра у вас должны болеть шеи, а даже охрипнуть должны. Итого. Все готовы, да? Я надеюсь, все.
самая старая песня. Но, к счастью или сожалению, продолжаем писать наши собственные авторские. И следующая песня называется «Кипа-пак». Касается нас. Нас всегда интересует вопрос, раздаем ли мы на концерте драйв или просто даем говно. We'll be right back.
люди, нам очень приятно. Спасибо, Он самый немного веселый, я не знаю, почему вы такие грустные, но не все, конечно. Просто нам тут, ну, очень весело. Есть что выпить? Ладно, продолжаем. Там очередь, я ходил. Очередь? Большая. Зовите очередь сюда! Дайте шуму. За эту фразу он обещал мне мунипедики. Следующая песня называется Black Soul. Кому интересно, что-то скажут, но мы должны это сделать. Это каждого. Окей. We'll be right back.
Сейчас я прочитаю название следующей песни. Да, круто. Следующая песня называется «Altent», «Черт удри», название группы. Спасибо, раз, два, три, четыре, пять, пять человек, спасибо. Чтобы вам было веселее, нужно как-то оторваться на концерте, правильно? Вы уже не просто пришли посмотреть как бы спектакль, но и иногда можно что-то поорать. То есть, когда звучит громкая музыка, можно просто дико орать. Неважно что, но в данной песне можно орать «Altent». Типа такая вот как бы задумка в припевах, как и называется следующая песня, посвященная группе «Altent». We'll be right back.
которая набухалась и... На бит! За здоровье Черепанова, друзья! На бит! Что-то говорит? На бит! Красава! На бит! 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 Друзья, я бы провел с вами здесь всю ночь, честно говоря. Рассказывал бы анекдоты, но... Черт побери, где барабанчик? Замер свалил. Не слышу.